Вот такой вот бампер. Короче, его надо в черный покрасить. Сейчас что я делаю? Я беру просто мою, а потом 800-кой, ну, просто замываю, дабы сбить блеск. А красить я буду вот таким вот краскопультом. Это реплика Девилбис, сопла 1.3. Хорошо укладывает. Им буду и базовый лак. Ха, видали? В общем, что, получилось нормально. Блестить. Видите отражение? Все обалденно. Ничего нету. Вот четко, блин. Ё-моё. И так вот. Получилось-то вообще огонец. Что, нормалек. Мне нравится. По сути, вообще классно. Что, блестить? Пойдет. Вообще. Туда поставить и будет ездить. Нормально. В общем, гладненько. Все четко.